Подушки с наполнителем из гречневой шелухи многие ценят за их полезные свойства и за то, что они не требуют сложного обслуживания. Давайте узнаем, какая в них польза для человеческого организма. Сон на таких подушках становится максимально качественным. Вы сможете выспаться, при этом будете хорошо себя чувствовать. Все дело в свойствах гречневой лузги как наполнителя. Вот чем полезна гречишная подушка. Первое. Ортопедические свойства. Подушка с гречневой шелухой принимает форму тела, при этом обладает достаточной твердостью, которая помогает поддерживать шею и голову в правильном положении во время ночного отдыха, что позволяет мышцам расслабиться полностью. Таким образом налаживается кровоток. Все эти полезные свойства вместе – хорошая профилактика для шейного остеохондроза и легких форм сколиоза. Второе. Устранение частых головных болей. Правильное положение головы и шеи во время сна снимает излишнее мышечное напряжение. Это восстанавливает микроциркуляцию крови в сосудах головного мозга и нормализует артериальное давление. Третье. Устранение храпа. Он исчезает, потому что во время сна голова принимает правильное положение, что открывает дыхательные пути, по которым воздух может свободно проходить. Четвертое. Небольшой массажный эффект. Гречневая лузга помогает стимулировать местное кровообращение, что также улучшает качество сна. Пятое. Гречневая лузга не вбирает различные бытовые загрязнения и не становится объектом привлечения комнатных паразитов.